хаешки. Так, сегодня буду делать третью подставку. Надо для симметрии сделать 2 для подстаканников, 1 для горячего. Для горячего, в смысле для кастрюли, для сковородки. Вот. Но так как у меня, мол, только один я купила для пробы, мне приходится заливать несколько раз подряд. Вот. И еще хочу попробовать сегодня технику шелк. Все, я о ней мечтаю. Буду пробовать на этом недокостере. Я даже не знаю, как его назвать, потому что это не подставка, это не подстаканник, как по мне. Ну, что это за подстаканник размером с ладонь? Не знаю. Конечно, бокал на него идеально становится. И стаканчик тоже. Но, как по мне, это не подстаканник. Так, что у меня случилось? Я вытирала, видимо. Случилась беда, огорчение. Появился пузырь. Так, ладно. Мне нужен стаканчик для синего перламутра и стаканчик для белого перламутра. Стекла. Я уже все подготовила. Ну и, естественно, сама подруга смола. Так. Чуть-чуть для белого. Чуть-чуть больше для синего. Так, ладно, сделаем наоборот. Видно, не видно, не видно. Я уже говорила не один раз, но скажу еще раз. Перламутр — это просто нечто. Я хочу себе других перламутров купить. Это я купила себе для пробы, для познакомиться. В принципе, я все так покупаю сейчас себе. Для пробы, для познакомиться. Потому что я только учусь. А учусь на самоучке. Потому что у нас тут никто не преподает. У нас вообще, в принципе, ничего здесь не работает. Но смолой у нас еще никто не занимается. А онлайн-обучение для меня это пытка. Просто пытка. Я практик, не теоретик, поэтому мне надо учиться на практике. А ехать в Киев на обучение, как бы, во-первых, слишком много денег надо. И на дорогу, и там сними жилье на 2 недели. А в Киеве недешево. В общем. И плюс еще за обучение заплати. Я не знаю, обойдется мне дешевле то, что я на самоучке или нет. Но так я познаю опытом. И на своих камнях. Главное о них не забывать. На чем ты и где споткнулся. Чтобы не повторять ошибок. Ну и вдруг меня смотрят такие же самоучки, как и я. Будете знать, чего делать не стоит. Так, вот это я не взяла. Даешь так, спирт. Спирт. Чтобы пузырей у нас не было внутри. Потому что эти пузыри
Зараза, неприятненько. Так, у меня по краю, вот, давно делала, забыла. Да, по краю синий, потом белый. В принципе, в этой технике ничего сложного нет. Главное, чтобы в доме было тепло. В мастерской, где вы там это делаете. В общем, если у вас гараж вдруг не отапливается, то в гараже у вас делать не получится. Выделить себе место в гараже. Чтобы там заниматься. Что если будет холодно, это все не растечется по поверхности как надо. Нет! Зараза, куда ты утуляпнул? Тебя тут кто-то звал? Тебе кто-то тут рад? Я тебе скажу нет. Я тебе здесь не рада. Так, теперь я смотрю, спирт нам не понравился. Да? Ну да. Теперь надо еще спирт стереть. Дать посохнуть. Так, сейчас потечет. Ну, як не срачка, то болячка. Что, будем придумывать на ходу. О. Ты проснулся? Угу. А ты? Я не спал. Что? Сегодня 1 января, поэтому у нас был семейный отцепной. Уже испортила этим спиртом. Будем смотреть, что будет дальше. Так, сейчас главное не забыть второй вытереть молд. Там будет просто прозрачная заливка. Ты в любом случае надо вытереть второй молд. Не забыть. Так, капай на место только. В другом месте ты мне не нужна. Может так делать и не можно. Я, конечно, не жадная, но мне жалко смолу, которая остается. Прям очень жалко. И все не так много там остается. Так. Стекло опять не положила в середину. Где тут у меня центр? По идее, где-то здесь. Сейчас стеклышек надо кинуть.
Все на место, все на базу, никто никуда не уплывает и не уходит. Мало, не мало, мало. Еще немножечко, немножечко побольше. А потом будет ай-яй-яй. Надо вынимать. Что это за ерунда в стекле? Стекло смешать. И вот он давай, чтобы оно нигде не настырчало тут. Теперь вот. Так, горелочка. Все равно пузырьки образуются, тут их чем убирать? Все-таки покупали там ерунду от пузырей. Мы их сейчас поставим в баню. Я сделала баньку. Посмотрим, как они все будут вести в баньке. Так. Убираем аккуратненько. Потом еще разочек мы пройдемся